Люби друзья, доброго дня! Многие из вас приехали в Берлин с детками старшего возраста. Всем им очень хочется оставаться стильными, красивыми в этом креативном городе. Сегодня посмотрим, рассмотрим, куда ходят на шопинг берлинские подростки. Поехали! Есть несколько стилей которые любят тинейджеры в Берлине. Самый первый и любимый это повседневный. Это базовые светлые цвета, очень удобная фактура, то есть что-то такое, в чем можно провести весь день, и это будет удобно. Самые любимые магазины здесь это Hound M, Ceunt A, Zara, Mango, Bershka, то есть одежда это вся там. Второй самый любимый стиль в Берлине среди подростков – это хипстерский. Это те самые рваные джинсы, рубашки в клетку, черно-белая, красная, э, синий джинс. Все это вы найдете в Бершке, в Нью-Йоркере и даже в Праймарк. Третий популярный стиль среди подростков в Берлине – это стиль гранж. Это те самые ребята, которые стильно выглядят, с покрашенными очень часто в черный цвет волосами, во всем темном, непонятных форм, но при этом супер модные. Они одеваются зачастую в винтажных магазинах, где-то в районе Мита. Ну и также, конечно, можно посмотреть в Urban Outfitters и в New Yorker. Обязательно сходите. Четвертый стиль, наверное, самый любимый, это спортивный та самая многофункциональная одежда, проходить в которой можно не только один день, но и всю неделю. Найти ее в хорошем, достаточно качеством за приемлемую цену можно в таких магазинах, как обязательно Декатлон и Uniqlo. Есть еще один секретный магазин, про который знают все берлинские любители моды и стиля, куда можно пойти со всей семьей и обязательно там понравится вашим подросткам. Там есть одежда всех Выше перечисленных стилей, плюс спортивная, плюс инвентарь, плюс косметика, плюс нижнее белье, плюс все для дома. Это магазин ТК Макс мы обязательно рекомендуем вам сходить туда. Если вам понравилось это видео, информация оказалась полезной, пожалуйста, поделитесь им со своими друзьями, покажите своим любимым подросткам, ставьте нам лайк, оставляйте любимый магазин в комментарии и памятайте, все будет доброе.